Ты забыл, кем являешься? Как ты посмел полюбить мою сестру? Труп? Прекрати. 2 дня. Подожди 2 дня. После выборов я сам с ним покончу. Что случилось? Что ты сделал? Что ты сделал? Я говорил тебе, держись подальше от нее. Я же говорил. Он из высокой касты. Я говорил тебе, говорил. Прошу тебя. Почему ты меня не слушаешь? Долгой жизни, Ратан Синг! Голосуйте за Ратана Синга! Долгой жизни, Ратан Синг! Голосуйте за Ратана Синга! Долгой жизни, Ратан Синг! Поешь чего-нибудь. Хотя бы чуть-чуть. Партхви не стоит плакать. Он в порядке. Как она? Они заперли ее в комнате и отобрали телефон. Тебе не позволяют общаться с ней? Нет. Позаботься о ней. Пойдем. С преимуществом 2000 голосов побеждает Ратан Синг. Долгой жизни, Ратан Синг!